Привет! Сегодня 26 февраля, это значит, что открытие нового проекта ГБС. ГБС. На удивление, даже солнце светит ярко, что я даже не могу посмотреть на него. Я в предвкушении вечера, потому что он обещает быть крутым, классным, позитивным. Я безумно ждала этого проекта, потому что нам о нем сказали еще месяцев 4-5 назад. Будет очень много крутых ребят, будет очень крутая заряженная атмосфера. Будет много тепла, любви, добра, счастья. И все это в одном месте, в нашем месте. Что еще хочу сказать? Сегодня планирую снять очень много контента. Будет очень много классных, прекрасных людей в нем. Поэтому влог обещает быть большим. Но это не точно. Как это классно, когда есть столько добра, позитива, любви. Правда. Давайте дарить добро. Сделаем этот мир ярче и светлее. Это уже почти собрано. Забыла сказать, что ГБС — это там, где тебя понимают не с полуслова, а с полжеста. Записать видео, как я выходила из дома. Запишу видос, как я уже подхожу к назначенному месту в назначенное время. Такая ностальгия накатывает, потому что в этом же месте у нас начинался проект про действие. Там как раз-таки я и познакомилась со всеми этими прекрасными людьми. ГБС что-то будет новое. На улице уже чувствуется, что скоро весна. У нас, конечно, потихоньку эти сугробы тают. Все, грязь скоро потечет. Ну да ладно. Будем о хорошем. Я встретила Алену. Может... О, господи, что у меня руки трясутся? Я что? Трясу? Ну она наконец-то готова сниматься. Как это мило. Алена будет побольше, чем в тот раз. Я сегодня в хорошем настроении, в хорошем расположении духа. Где поцелуйчик? Настя, здравствуйте. Я и удлиниться стала длиннее. Сейчас подсоединюсь, стану длиннее. Девочки, как у вас настроение? Все супер. Передавайте привет, можете с чем-нибудь поделиться. Всем привет. Просто Диана, которая не хочет сниматься. Ладно, Диана, как съездила в Москву? Где слова? Где слова? Жесть. Смотрите, какой здесь декор красивый. Девочки переодеваются, готовятся, будут выступать. Я обязательно засниму их номер. Я сначала. Говорим без слов. Говорим без слов. Какая она милая. Без слов. Говорим без слов. Как я люблю, она просто лучше. Хочешь оказаться во влоге? Оля, как у тебя дела? Я не хочу отвечать на этот вопрос. Хочешь выступать? Что? Хочешь выступать? Да. Тоже милашка. Сегодня она королева туалета! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. О-о. Нет, ладно. Королева туалета. Как она старается, как она старается. У тебя здесь искусственный дым? Пошел по комнате дымок. Дымок. Как она танцует. Будешь во влоге? Буду обязательно. Она аж чуть не упала. Регина пришла. Передавай всем привет. Всем привет. Ждешь ГБС? Мы тут делаем, видите, вот, она и там, и там, и там, и там. Мою маму и тут, и там показывает. Да. Что скажешь? Жду. Ты должна не говорить, ты должна показывать жестами. Мы понимаем не с полуслова, а с полжест. Не понял. Понял. Это же Елена Гор! Это Magic Ача. Airlines. А, подожди, думала Ача, Джимми. Нет, не такое, ой, господи. Я чисто ребенок. С Новым годом. Ты подожди, стой, ты должна была сказать, что ты сегодня чистая. Кстати, я помылась. Подожди. Нет, волос. Она шикарно пахнет. Волос. Яблоком пахнет. Яблоко. Знаете, я думала, что этот человек будет первый, которого я встречу здесь. А я была последней. Здравствуйте, дорогие подписчики. Подписчики.
хватит их так называть. Они подписчички. Муа. Лена надевает носки. Где твои рога? Дома забыла. Праздник другой, понимаешь? А глиттер? Другие уже. Немножко другой праздник. Рога и глиттер сегодня в шкафу отдыхают. У меня вот другие рога. Какая женщина. Вот так вот. Здравствуйте. Господи, господи. Будешь во влоге, да? Будешь во влоге? Буду. Как мы готовимся к концертам? Все хорошо. Намели. Мимо мамы. Алена с прямой спиной. Молодец. Ну модель. Давай ножку, не ножку. Она была прекрасна. Она и есть прекрасна. Мы уже ждем прекрасных участников на ГБС. Давай, сейчас у нас проходит регистрация участников, которые потом отправятся в волшебный полет под названием «Изучение жестового языка». Вот, надо, значит, радугу сделать. Люди уже приходят. Нас становится все больше, отмечаются. В другую сторону, Настя! Что ты хочешь сказать в свое отсутствие? Почему вас так долго не было? Я популярная звезда, это видеоблог. Если хотите увидеть, что будет дальше, нужно просто смотреть этот видеоблог. Лена, вы посмотрите, какие дамы пришли сюда. Давайте что-нибудь, привет. Как настроение? Супер! Будете изучать ГБС? Да. Естественно. Ну ничего себе. 18+? Да, вот. Как мы аплодируем! Ну конечно! На большом концерте русского жестового языка в июне пристегните ремни! Мы взлетаем! Сколько денег? Первая буква. 15? 10? Много ли нас, много ли мало, много ли раз сердце шептало, але, алло, нам не приснилось все, что веками дремало, пробудилось. Много ли раз сердце шептало, але, алло, нам не приснилось все, что веками дремало, пробудилось. Много ли нас, много ли мало, много ли Екатерина Вигерич, Дарья Кузнецова, Елена Горд, Дарья Русакова. Похоже, каждая буква, ну то есть можно читать, можно вертеть, крутить, понял? А вешаться они будут всегда вот такой высокой стороной. Так Ну, то есть вот смотреть получается на нее вот так. Я ее очень-очень люблю. Да. Вот. Чтоб ты видел эти буквы, они вот так. Ю-Оник получилось. Но смотри, Ю шел, начал бодро. Вас приветствует командир корабля пилотного международного класса Сергей Александр Сергеевич. В полете вам будут предложены знания и навыки жестового языка. Мы очень рады, что вы в проекте, и надеюсь, что
все вместе мы дойдем до конца. Ну что, ребята, я очень рада вас всех видеть, особенно рада видеть про действие. Да, Паша, ты знаешь любимую песню? Чтобы током не било нас больно. Я хочу обнимать твои плечи, вдохновлять тебя так прикольно. Это мой поцелуй тебя. Без слов, говорим без слов, говорим без слов, говорим без слов. Круто, все, трек, музыка, погнали. Уже рук работаем. Говорим без слов, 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 говорим без слов. Гитара против детективов, чисто в России. Давай учи и прокатимся по всему миру. Если я не выйду, то Ручки выше, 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 выше. Сейчас будем пускать. Ага, все, да, четко. Все, ну все, теперь еще раз поднимите руки, самолетики, у кого третий раз уже. Все, круто, все. 9, 8, на старт самолеты. 5, 4, 3, 2, все, возьмите себе один. Остальной один возьмите себе, остальной пусть лежит, и вы обязательно... Как тебе открытие? Да, отлично, все круто, ребята, заряжены, классно. Смотри, он на самолете попал. Давай, это интересно. Тепло! Как это круто! Как бы ни старался, никак! Просто мы такие детки, мы ранетки. Независимое мнение от Анастасии. Обязательно со словами. Мы понимаем без слов, мы понимаем с полужеста. Какая она хорошая. Это тепло. Спасибо за ночь, за день, за сына и за дочь. В смысле? Я что-то не знаю. За какую ночь еще? Ты мне изменяешь? Ты что мне изменяешь? Иди, дверь закрой. Мне заплатили 1 000 000 рублей. 100 лайков за тверк от Игоря. Все хорошо. Независимое мнение от Юры. Какое? Я ничего не помню. ГБС. Я ничего не помню со старта. Я все смотрела через камеру. Почему на микрофон цвет? Люди хорошие, люди добрые.
Я люблю наше место. Давай, пойми с полужеста. ГБС. Сердце. Сердце. Независимое мнение от Светы про ГБС. Про Твиттер. Что супер? Независимое мнение. Как вам открытие ГБС? Насколько оно независимо? Можно мой класс вместить, пожалуйста? Очень независимо, да, очень независимо предвзято. Открытие прекрасное, они прекрасны. Наставники, вы наставников видели? Так, один маленький минус, потому что не было песни в Дима Милана. Да. Без Билана никуда. Это же Анастасия. Подписчики, привет! Пока. Как тебе ГБС? Когда я был, было хорошо. Сейчас я не наставник, я в продвинутом курсе. Ну, смотрим, не знаю, ребята. Короче, вроде... без него Подожди, жизнь не та. Секунду, я не договорил. Ребята молодцы, вот, стараются вроде, но там много... Смотрите. Не показывай, я в Адидасе работал, нельзя такие вещи. Короче, все круто. А ты участвуешь? Серьезно? Так, спрашиваем независимое мнение у Ирины. Как тебе ГБС на открытие? Классно, только мне кажется, что быстро. А еще первый номер я пропустила, и я расстроена. Ирина? Пришлось задержаться. Были очень важные вопросики. Надо было все решить. Поняли, приняли. Как тебе ГБС? Открытие. Я это вырежу. Прекрасно. Невероятно, как... Не, подожди, вот так же. А вот так делают, нет? Прекрасно, невероятно. Да. Так счастье, вот это прекрасно, невероятно. Можешь шарить. Понимаем с полужеста. Вообще. ГБС!